Всем здравствуйте. Сегодня мы заканчиваем серию лекций по материи медики детских препаратов. И сегодняшняя наша тема – препарат Риом. Hello, everybody. Today we are finishing actually this series of lectures on materia medica of children remedies. And our topic today is Riom. Следующий вебинар у нас пройдет 4 мая в 17:30 по московскому времени. И это будет, мы начнем новую серию вебинаров, лекции по материи медики полихрестов. И первый препарат, который мы возьмем, это будет нуксвомика. So the next webinar will take place on 4th of May, 5:30 Moscow PM, Moscow time, and we will start a new series of lectures on materia medica of polychrest, and the first remedy we will take will be nuxvomica. Okay, Dr. Joss, you can start. Did you announce the 14th one? No. Please, no. Okay, announce. No, please, no. Okay, dear friends, colleagues, doctors, see, today our topic is Riom, one of the last in the pediatric group. And Riom is very rarely used remedy, mainly because there are two other remedies which are very closely connected with this. Дорогие друзья, коллеги, доктора, мы сегодня начинаем, точнее мы заканчиваем последний препарат вот в серии про детских препараты, и наша сегодняшняя тема это Риом. And the main indication of Riom is the sour smell. И основной показатель на Риом – это кислый запах. When we talk about sour smell, the first remedy that comes to our mind is Calcarea Carb. И когда мы говорим про кислый запах, первый препарат, который приходит нам на ум – это Calcarea Carbonica. And the next remedy is Magnesia Carb. Следующий препарат – это Magnesia Carbonica. And the next is Heparcel. А следующий гепарсульфур. So these are the main remedies for sour smell of the body. Это основные препараты на кислый запах тела. And also the sour smell of the stool. И также на кислый запах стула. It is mostly suitable to children in the dentition period. И в основном он показан детям в период прорезывания зубов. During the dentition period, we all know that the main remedies are Calcarea Fos. Во время периода прорезывания зубов мы все знаем, что основной препарат это Calcarea Fosforica. Calcarea Fos is one remedy which we can use for almost all the problems during dentition. Calcarea Fosforica – это препарат, который мы можем применять практически на все проблемы во время прорезывания зубов. And dentition is a very important milestone in the life of everybody. Вот этот период прорезывания зубов – это важное такое веха развития в жизни каждого человека. And the main remedies that comes during dentition are Calcarea Fos. И основные препараты, которые мы используем при прорезывании зубов, это Calcarea Fosforica, Podophyllum, Podophyllum, Camomilla. Camomilla. Because during dentition, the symptoms will be manifested in many, many areas, many systems. Потому что во время прорезывания зубов симптомы, они будут проявляться во многих, на многих системах, во многих областях организма. Almost all the systems have something to do during dentition, some changes.
практически в каждой системе организма происходят какие-то изменения во время прорезывания зубов. In some children it is seen mostly on the emotional plane. У некоторых детей мы это в основном видим на эмоциональном уровне. In some children it is seen in the gastrointestinal system. У некоторых детей это проявляется на системе ЖКТ. So like that, that many other systems are also involved. И вот таким образом и многие другие системы тоже включены вот во время этого периода. So in during dentition, this is a phase change in life, and many symptoms are seen. И во время прорезывания зубов многие системы включены, многие симптомы мы можем наблюдать. For example, например, some children become very emotionally disturbed and very irritable, crying, etc. Некоторые дети становятся эмоционально очень такими беспокойными, плаксивыми и так далее. Actually, the selection of the remedy during dentition depends on the symptoms produced by each system. Вообще, выбор препарата при прорезывании зубов зависит от того, на какой, в какой системе проявляются симптомы. As I told you earlier, chamomilla is one of the main remedies where we see the child has so much of emotional irritability. Как я уже раньше рассказывал, хамомилла – это препарат, у которого во время прорезывания зубов у ребенка очень сильная эмоциональная раздражительность. Or chamomilla is the remedy for children who have more emotional complaints during dentition. Или, другими словами, хамомилла – это препарат, у которого преобладают больше эмоциональные жалобы во время прорезывания зубов. Chamomilla has the intestinal symptoms also, gastrointestinal symptoms also. У хамомиллы также есть симптомы со стороны ЖКТ. With the greenish yellow stool. С зеленовато-желтым стулом. But chamomilla is prescribed mostly based on the emotional aspect of the child. Но хамомилла в основном назначается на эмоциональные аспекты ребенка. Then the next remedy which we usually think of is podophyllum. Потом следующий препарат, о котором мы обычно думаем, это подофилум. Where the symptoms of dentition will be more on the intestinal area. Где симптомы прорезывания зубов будут больше проявляться со стороны ЖКТ. Where the diarrhea starts in the morning. В этом случае диарея будет начинаться утром. Every day. Каждый день. And by the end of the day, evening, normal stool. И к концу дня, вечером будет нормальный стул. And one more important symptom of podophyllum is it has got prolapse of rectum. Or one of the best remedies for prolapse of rectum in children. И также еще один важный симптом у подофилума – это один из лучших препаратов при выпадении прямой кишки у детей. Then comes calcarea fulls. Затем идет calcarea phosphorica. It is the king of the dentition period. Sorry, Dr. Joss, can you please repeat? Which is the leading remedy for dentition period. Это как бы ведущий препарат при прорезывании зубов. It has got a diarrhea with a lot of flatus. У него диарея с большим количеством газов. Severe irritation of the gums. Очень сильное раздражение десен. The child wants to bite anything and everything. Ребенку все время хочется что-то кусать, он все кусает. Whenever they get a chance to bite something, they will bite because of the irritation of the gums. Да, как только у него выпадает возможность что-то там грызть или кусать, он сразу этим занимается. Since calcarea is connected with the tooth,
calcareous becomes the number one remedy in dentition problems. Так как калькарея связана с зубами, то калькарея фосфорика вот является основным препаратом при проблемах с зубами. In some children, the dentition takes a long time. У некоторых детей прорезывание зубов занимает очень долгое время. For example, например, the one or two teeth come out, вылезает. Another one or two months to for the next one to come. Like that, it will be slow dentition. Вылезает один-два зуба, и потом следующие зубы вылезают на протяжении только нескольких месяцев. Actually, it does not. The teeth does not come out in a proper manner. И зубы, они выходят не в должном порядке, и не так, как они, это должно быть. Either they are late in starting the dentition. Либо это задержка прорезывания зубов. Or the dentition takes a long time. Либо прорезывание зубов занимает долгое время. Maybe one or two years for all the tooth to come out. Один или два года, пока вот все зубы вылезут. In some cases, the gums block the teeth from erupting out. В некоторых случаях десны не позволяют зубам выйти наружу. Then also calcarea fossa remedy. И в этом случае калькарея фосфорика тоже это препарат в этом случае. One more interesting thing is calcarea fossa is a remedy for when the wisdom tooth does not erupt out properly. Еще одна важная вещь, что калькарея фосфорика это препарат, когда при плохом прорезывании зубов мудрости. In some people, the wisdom tooth comes between the age of 20 to 25. У некоторых людей зубы мудрости появляются, начинают выходить в 22-25 лет. And in some people they have severe pain or irritation of the gums. И у некоторых людей появляется боль и раздражение десны. And when they go to the dentist will advise to cut the gums or the bones on top and make the teeth come out. Or remove the wisdom tooth. И когда они идут к стоматологу, стоматолог предлагает вскрыть десну и помочь зубу выйти, либо они удаляют этот зуб мудрости, который беспокоит. For both these conditions, calcarea fosforica works very well. И в обоих этих состояниях калькарея фосфорика работает очень хорошо. And the teeth comes out properly. И в этом случае зуб вылезает как следует. And without much pain and without prolonging this period. Без особой боли и без задержки вот этого периода прорезывания. So calcarea fossa is a remedy for dentition during childhood and also for wisdom tooth. Таким образом, калькарея фосфорика это препарат при прорезывании зубов у детей и также при прорезывании зубов мудрости. Another or second most important remedy for wisdom tooth problem is costigan. И второй по важности препарат при прорезывании зубов мудрости это каустикум. We usually give 30 potency every 6 days or 5 days for 1 month and everything will be okay. Мы обычно даем 30-ю потенцию каустикума каждые 5-6 дней. For 3-4 months, you said? No, 1 month. For 1 month. На один месяц, и все хорошо. So many cases where the dentist said they have to remove the wisdom tooth or to cut the bone or the gums on top, calcarea fossa helped very well. And I can tell you that around 99% success rate is there. И во всех случаях, когда стоматологи говорят, что нужно вскрывать десну или удалять зуб мудрости, я вам могу точно сказать, что в 99% калькарея карбоника, фосфорика работает очень хорошо, без каких-то проблем. Coming back to
real children. Да, сейчас мы вернемся к вам, с вами к детям, которым показан препарат Реум. These children will, during dentition, will be restless, irritable. Эти дети во время прорезывания зубов, они будут беспокойны и раздражительны. Desires many things and cries. Они будут просить много всего, будут плакать. And dislikes even things which they like most. И даже будут, как бы, им не будет не нравиться вещи, которые они больше всего любят. They desire many, many types of food, but cannot eat. Они хотят большой, они хотят разнообразной пищи, разных видов пищи, но они не могут ее есть. And they cried throughout the night, and they are rolling in the bed. И они плачут всю ночь и вертятся в постели. So these are the main dentition symptoms of Riem. И это основные симптомы при прорезывании зубов Риема. So the first and foremost use of Riem is in dentition. Таким образом, первое, самое важное применение Риема – это вот при прорезывании зубов. And the second one is children who smell very sore. И второе – это дети, которые издают очень такой кислый запах. Even if the child is washed several times, the sore smell of the body will not go. И даже если ребенка мыли несколько раз, вот этот кислый запах от его тела не проходит. With a very sore stool. И у этих детей очень кислый стул, то есть запах so стула очень кислый. When we consider offensiveness. И когда мы с вами рассматриваем зловоние, offensiveness of the whole body. The main drugs are зловоние всего тела, основные препараты. Сурнам. Это псаринум. And you know, then comes other or soreness or foul smell of different parts. Потом идут, значит, you said soreness. Offensive smell. Offensive smell. То есть зловонные, зловоние разных частей тела. Calcarecarb has sour smell, but it is more on the head. У калькарекарбоники тоже кислый запах, но это больше кислый запах от головы. Or sweat from the head. Или запах пота головы пахнет. But Riem, the sour smell is more on the stool. Но у Реума кислый запах больше у стула. Nowadays many mothers complain that the child's stool is very offensive. В наши дни очень многие матери жалуются, что ребенок у стула очень стул у ребенка очень зловонный. So another remedy where the stool is offensive is Sorna. Еще один препарат, у которого зловонный стул, это псаринум. And another next remedy is baptisia. И следующий препарат это баптизия. So in offensive stool, what we have to consider is these three, four remedies. И при зловонном стуле мы должны вот рассматривать вот эти вот 3-4 препарата. Then another important thing about offensiveness is. Потом еще одна важная вещь, касающаяся зловония, это. The offensiveness of discharges. Это зловонные выделения. Like leucorrhea. Такие как лейкория. Оторрия. Оторрия. There the main remedies are creosote. И в этом случае основные препараты это креозот. Пироген. Пироген. When there is a septic condition. Когда присутствует септическое состояние. Or even in sinusitis, some people have this offensive discharge. И даже при синусите у некоторых людей бывают зловонные выделения.
because there will be a lot of phlegm in the sinuses remaining there for a long time. И таким образом в пазухах много слизи, которая остается, сохраняется там долгое время. And their breath will be offensive. И у этих людей будет зловонное дыхание. Pyrogen is one of the main remedies. И пироген — это один из основных препаратов. Then coming back to Riyam. Потом возвращаясь к Риам. The colic, some Riyam children have severe colic. У некоторых детей, которым показан Риам, у них очень сильные колики. Amelioration by stool, not ameliorated by stool. И нет улучшения от стула, то есть эти колики не облегчаются от стула. Then, coming to the relationship of remedies to Riyam, or comparing with other remedies. И что касается связи препаратов, препараты, которые связаны с Риам. So here the main comparison comes like this: sore eructation, sore vomiting, sore stool. Sorry, say it again. The main thing when we compare Riyam with other remedies, we have the sore eruct. The remedies having sore eructation, sore vomiting, and sore stool. Sore stool. И когда мы сравниваем препараты с Риамом, то это препараты, у которых есть кислые отрыжки, кислая рвота, кислый стул. Sore odor of the whole body. Кислый запах всего тела. The number one remedy you can think of is calcarea carb. И препарат номер один, о котором вы можете подумать, это калькария карбоника. So, in my student days, I used to remember Riyam like this, that Riyam is the younger brother of calcarea carb. В мое студенчество я запоминал Риам таким образом, что Риам — это младший брат калькарей карбоники. And for sore smell of the stool, для кислого запаха стула, we can compare Riyam to magnesia carb. При кислом запахе стула мы можем сравнивать Риам с магнезией карбоникой and calcarea carb. И калькарей карбоникой. So here you know that magnesium and calcarea, both these groups have intolerance to dairy or milk. Sorry, Dr. Jus. Calcarea carb and magnesia carb has intolerance to dairy or milk. Dairy. Okay. Калькарей карбоника и магнезия карбоника, у них непереносимость молочных продуктов и молока. And in magnesia carb we see the frog's pond stool. И у магнезии карбоники мы видим стул как лягушачья икра на пруду. So when we compare the sore stool, we have to compare with the calcarea carb and magnesia carb. И когда вы сравниваете препараты на кислый стул, то вам надо сравнивать с калькарей карбоникой и магнезией карбоникой. Then another important thing is diarrhea of children with the another clay-colored stool is podophyllum. Еще один препарат, у которого стул глинистый стул цвета глины, это подофилум. With the sour smell. С кислым запахом. So these are the main symptoms of Riyam. Это основные симптомы Риама. So mainly we prescribe Riyam on two symptoms. И first one. Okay. В основном мы назначаем Риам на два симптома. Первый из них — это first one is during dentition. Во время прорезывания зубов. Second for the sore smell. И второе — на кислый запах. Especially the sore smell of stool. Особенно если это кислый запах стула. Actually these two sentences can cover
the prescribing point of care. Вообще вот эти два предложения, они могут уже покрыть как бы основные моменты назначения реума. So if you can get a child during dentition with a sour smell of the stool, it is the perfect rear. И если вам попадется ребенок с кислым стулом и у него, во время прорезывания зубов, это идеальный реум. But of course you can prescribe REM on just the sour smell of the body also. Ну и, конечно, вы можете просто назначать реум просто на кислый запах тела. But if we compare with the magnesia carb and calcarea carb. Но если мы сравниваем с магнезией карбоникой и калькарей карбоникой. As you know, calcarea carb is more deep acting. Как вы все знаете, калькарей карбоника — это более глубокий препарат. Polycrest. Полихрест. It covers more other symptoms also. Он покрывает больше и другие симптомы. Then comes magnesia carb. Потом идет магнезия карбоника. And then lastly, REM. И, наконец, реум. But if you compare the intolerance to milk. Но если мы будем сравнивать препараты при непереносимости молока. Because nowadays we see a lot of children having intolerance to milk or dairy. Потому что в наши дни мы сейчас встречаем много детей, у которых непереносимость молока или молочных продуктов. The first remedy is magnesia carb. И первый препарат — это магнезия карбоника. And the second remedy is calcarea carb. И второй препарат — это калькарей карбоника. I think we have covered the whole REM. It's a very small medicine remedy with less symptoms. Мне кажется, мы с вами обсудили весь реум. Это очень малый препарат с маленьким количеством симптомов. So remember, REM has a sour smell of the whole body. И запомните, что у реума кислый запах всего тела. And calcarea carb has more sour smell of the head sweat. А у калькарей карбоники больше кислый запах пота головы. Okay, I think we have finished the REM. We will go to discussions. Мне кажется, мы закончили с вами реум, и сейчас перейдем к обсуждениям.